Доброго дня, уважаемые коллеги! Ко мне обратилась девушка с сильными отросшими корнями. Далее длина волос имела косметический цвет. Косметический коричнево-золотистый, очень красивый. Чем же был интересен этот цвет по длине? Тем, что он к концам был темнее. Девушка летнего типа. Мне нужно гармонизировать все эти цветовые полосы, которые присутствуют у нее на волосах. Кардинальной смены цвета здесь нет такой необходимости, так как женщинам летнего и типа идут натуральные, натурально-прохладные оттенки. Они могут быть натурально даже золотистые. Но эта гамма должна быть в средних тонах: русый, средний русый, светло-русый. То есть вот в этом диапазоне. Алгоритм моей работы. Первый этап. Мне нужно поработать с корнями. Какой из препаратов я выберу? Конечно же, я выберу в данной ситуации Суперблонд. Суперблонд в моем арсенале две линейки Суперблонд с аммиачной составляющей и без аммиачной составляющей. В данной ситуации я однозначно выбор сделаю в пользу безаммиачного Суперблонд. Почему? Потому что он у меня осветляет на 3, ну пусть даже на 4 тона. Но чистыми он хорошо работает на 3 тона. Этой степени светлости мне будет достаточно в данном конкретном случае. И даже я понимала заранее, что длина, естественно, будет чуть-чуть темнее, нежели те волосы, которые я буду осветлять на первом этапе. Но для того, чтобы гармонизировать эти полотна, я закладываю процесс встраивания рисунка. То есть, поработав суперблондом, я высушиваю волосы и рисую в технике свободной руки, рисую треугольниками неправильной формы. Углы этих треугольников будут это как акценты пряди. И таким образом я создаю концам волос более светлое направление. То есть в конце работы, после того, как я смою все эти свои рисунки, у меня будут кончики волос на полтона, на тон светлее, нежели все остальные. Этот встроенный рисунок, он будет очень интересно бликовать и создавать игру цвета. Все, второй этап у меня завершен. В мойке я выполняю процедуру реконструкции. Так как я работала с обесцвечивающим препаратом, я приступаю к третьему этапу, а именно созданию тона. Так как я и продумывала о том, что у меня будет естественное притемнение корней, и обратила внимание на ее собственные натуральные волосы, и они между пятерочкой и шестерочкой, то есть я с легкой душой могу использовать оттенок уровня 6 для приплотнения корней, этого будет достаточно. Поэтому для этой работы, именно работы с корнями, я выберу оттенки 6.0, 6.32, я выберу корректора 7.29, это краситель, но в каких-то случаях я его использую именно в миллиграммовке своей, именно в роли микстона. Да? И 71-й, так называемый микстон, мною любимый зеленый. Все, эта работа идет с корнями. Далее я буду использовать оттенки 8.32, 8.0. И также я буду использовать зеленый микстон и 7.29. Все, я наношу на среднюю зону. Да, то есть если разделить условно корни, затем в районе там, 10 этих сантиметров, ну, там 7 сантиметров приблизительно, я наношу на среднюю часть волос, и остаток этого красителя препарата я переразвожу и наношу на оставшуюся зону. Вот таким образом я распределяю цветовые пигменты. То есть я получаю приплотнение корней, глубина корня, и к концам волос я получаю бликование, то есть волосы становятся буквально на полтона светлее там, или на тон, чем оставшаяся вся длина. И игра цвета, она заметна, она видна за счет моего встроенного рисунка. Все. Я думаю, что
я справилась с этой работой. Первое, что, естественно, я убрала как бы корни очень отросшие, большие. Диспропорция в цвете была, скажем, изменена благодаря тому, что я встроила рисунок. И создала мягкий цветовой переход, который свойственен природным волосам. А природный волос, когда у нас отрастает, всегда корневая зона на полтона светлее. То есть темнее, простите, нежели чем все остальное. Все, окрашивание завершено. Всего доброго, уважаемые коллеги. До новых встреч. Удачи вам в вашей работе.